What Kazakh people really think about Borat 2? I think it's very harmful. And I think that was about American president. It's awful. Awful. People overestimated. Hi guys, today we're gonna go to the streets and interview people about their opinion about the upcoming movie Borat 2. And we'll show you what they actually think about the new Borat that's coming out. As I'm hearing, there is a lot of different reactions to it. For the most part, people don't really like it because they take it very personally, but yeah, let's find out and see what they think. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы слышали про Бората? Да, слышал, что через столько лет выходит, как бы, я так понимаю, вторая версия, вторая серия. И первый Борат вы не смотрели? Я первый смотрел, но это было, не знаю, 13-15 лет назад, и я уже не вспомню. Помню, что все возмущались. Мое отношение, что нужно иметь, как говорят по-английски, self-sarcasm, нужно иметь чувство, как бы... You have to have like self-sarcasm, you have to laugh at yourself, at your nations, at your personality, at everything, otherwise it's, you shouldn't take very seriously everything, otherwise it's... It will make other people around the world to laugh on Kazakh people even more. Who do you think he's laughing about? He's making a comedy now. I don't think he's laughing about like Kazakh people in particular. For some reason, he decided that it's going to be Kazakhstan. But as far as I remember, the first one they shot in Romania, not in Kazakhstan. And I think that was about American president or something. But it's nothing to do with Kazakh people. And I think this is the best PR, actually, for Kazakhstan. Because after that, so many people started to Google and search about Kazakhstan. Lots of people I met here in Almaty, like in nightclubs afterwards, who came here despite like a Silk Road, just to see what is the Kazakhstan actually is. So. Yeah, absolutely. I think this is it's going to be the second wave of the how Borat, actually, we have to pay him, how he's going to make popular Kazakhstan again around the world scene. Are you going to watch the second one or not? I think, yeah, if it's going to be like, I don't think it's going to be in cinemas, but I mean, yeah, once it's released, I will definitely watch it. All right, thank you so much. That's fine, thank you, have a nice day. Have you seen Borat, first one? No, you meet first movie. Movie? Yes, I think it's very harmful movie, because he... Можете по-русски, да? Ладно, давайте. Недавно смотрела этот фильм, считаю, что сейчас с мыслями надо собраться. Он, конечно, нелицеприятно отозвался об Алматы, но думаю, каждая страна и каждое государство может воспринять эти нелестные слова, ну, как, может быть, наоборот, как приятное, что о нашем городе узнали. Спасибо Бурату, что хоть так он узнал про Казахстан. И у нас очень умные, красивые девушки. Приезжайте к нам в гости. Будете смотреть второй Бурат? Ну, конечно, буду. А над кем, думаете, он смеется? Он просто хочет себе повысить... Хочет, чтобы пиар, то есть он хочет быть узнаваем, и он, ему не важно, где он снимает, в Румынии или в Казахстане, он просто хочет быть известным. Пусть к нам приезжает и снимает, у нас очень красивые горы, очень красивые люди. И я за то, чтобы он снимал такие фильмы, пусть даже с некой иронией. Самое главное, приезжайте к нам, у нас очень красиво. Спасибо большое, спасибо. Смотрели Бурат первый? Нет. И неинтересно, так как относитесь? Ну, в целом? Позитивно, негативно? Нормально. Не, ну а если смотреть с точки зрения как киноленты, довольно-таки интересно. Но если смотреть как с позиции гражданина, ну, такое себе. Ну, с другой стороны, в принципе, это как культура. Она бывает разная. А над кем, думаете, он смеется? Ну, наверное, даже не знаю. Честно, ну, тяжело ответить. Над Казахстаном или над, такой, над кем-то еще? Ну, например, над американцами, может. Может быть, да, и над американцами, потому что когда я был в том же самом Петербурге и в Москве, у нас там тоже такие вопросы, вы там в юрте живете до сих пор на конях, ну, что с ума сошли, что ли. Да, скорее всего, уже да, над ними, потому что мы-то знаем, что мы это все видим. А вы петицию не подписывали? Нет. Смотрели фильм
Borat. Не слышали? Have you watched the first Borat? No, I didn't. But I heard. What do you think about it? It's awful. Awful? Yeah, it's bad. I don't like it. Did you sign the petition or did you want to sign the petition against him? I'm sorry. Можете по-русски, да. Да, я очень хотела подписать, потому что это оскорбление нашего народа, потому что это тотальная неправда, и это очень грустно, то, что вот он пытается снимать, несмотря на то, что мы относимся плохо. Да, это некрасиво с его стороны. То есть хотя бы он бы написал то, что это неправда, полная выдумка, а он просто преподнес наш народ вот таким вот образом. Извиняюсь, можно пару вопросов задать? Про Бурата. Смотрели или слышали про Бурата? Это что? Это фильм, вот где высмеивают Казахстан, как будто бы про Казахстан, нет? Не видела. Hello. Hi. Have you seen Borat? Have you seen what? Borat, the movie. No, not yet. Not yet? Yes. What do you think about it? To be honest, I have no idea because I haven't seen it before, but I think that people overestimate it and pay too much attention so I don't think that this is something so like bad. So you wouldn't sign a petition to cancel Borat 2, the second movie? I wouldn't, like, I don't care, to be honest. You don't care? Yes. Who do you think he's laughing about? I'm not sure. I don't know the you contest. You don't know too much. Yes, yeah. I don't know the contest, but I know that nowadays people in our country are like against it. Yes, very against and very angry about it. So there are some memes, like we have like some other more important problems. Yeah. And I agree with this one. Yeah. I don't think that people should pay too much attention to some film. Okay. Have you seen any other video film by Sacha Baron Cohen? Do you know that? No, I haven't. And you're not gonna watch the second one? No, maybe I will watch one day when I'll have time. Okay. But no, not now. Alright, thank you so much. Thank you too. Thank you. Bye bye. Вообще слышали про Бурата, да, который этот с усами, да. С кудрявый, да, такой, который, да, про казахов выдумывает всякую, да, фигню. Ну вы как относитесь? Негативно, нейтрально, позитивно? Но вначале был негатив, сейчас как-то нейтрально, потому что как-то хватает других, да, важных. И первую часть вы не смотрели, и вторую не планируете? Я не смотрела полностью, но я слышала вкратце. И, в принципе, недостаточно. И вторую не собираетесь? Я не смотрела. А не собираетесь? Она выйдет скоро, через 10 дней. А он еще что-то выйдет? Еще вторая часть выйдет. Да, или что? А я не смотрела. Не знаю, если там... Ну, там примерно такая же будет история. Да вы что? Да. Ну, это значит, надо что-то делать. Ну, вы против, да, в смысле? Ну, конечно. Думаете, что он над нами смеется? Да, думаю, да. Хорошо. И через это он еще умудряется... Унижает страну. И унижает, и его прям все смотрят, получается. Да, весь мир. Это очень популярный фильм. Да. А петицию вы подписали против него? Нет. Нет. Все, ладно, спасибо большое. Ну, честно признаться, я считаю, что ничего такого страшного нет. Ну, то есть, конечно, я понимаю, что выставлять в комичном виде — это не очень хорошо в целом, тем более целый народ. Но, с другой стороны, это тоже своего рода юмор, и каждый человек имеет право относиться к нему как угодно. Думаете, он над кем смеется? Мне кажется, в целом тут не то чтобы высмеивание именно народа. Возможно, это просто такое странное видение у людей. И вторую часть смотреть не планируете? Нет, не планирую, особенно после всех вот этих вот проблем. Но петицию точно подписывать? Петицию подписывала. Подписали против, да? Да. Потому что на самом деле много знакомых и близких людей, которые очень близко приняли это к сердцу, и я решила поддержать. Ну а так сами нейтрально? Сама лично нейтрально, да. Все, спасибо большое. Все, и вам. So this is it for today. We made some interviews on the streets, and as you can see, most people are really positive about it. They kind of don't care, or they actually are for it, and they think that's a good PR for the country. So that was really interesting to find out, but we obviously saw some people who were against it and who signed the petition against him. So that was really interesting to see. Alright guys, thank you guys for watching. This was it. This was all of the opinions that we found out on the streets. And let me know what you thought about this video. Let me know if you have any questions. And yeah, I'll see you in my next one. And don't forget to like and subscribe.
Bye-bye.